Не, потом уснулся уже. Я что-то по привычке под брейк-корд заснул, нравится очень. Здравствуйте, с вами передача «Клим в поле». Сейчас я нахожусь в поле, как бы удивительно это ни звучало. По мной собрались очень много талантливых и интересных личностей. Отвечаю, зуб на полку, крест на пути. Вот. В данный момент вы можете пронаблюдать Машильду. Машильду. Поприветствуйте наших дорогих телезрителей Машильда. Скажите, пожалуйста, такой вопрос, он немного личный. С чего вы больше всего любите орать? Это очень тяжелый вопрос. Типа кат-кат, короче. Подкатывал. Слышишь, сейчас такая делаешь умникавое лицо. МКАТ! Я типа это. Слышишь, я ору без всякой причины постоянно. Мотор, поехали. Я ору без всякой причины постоянно. Отлично. Очень нравится. Маша, девушка, фольгуха с района. Мне приятно. Пожалуйста, следующий интервьюируемый. Дима. Дима, скажите, пожалуйста, что за бздёж у вас на футболке изображён? Не понятно. Беспалевный. Беспалевный бздёж. Типа шепнунчик, да? Давай нам этот беспалевный бздёж. Подскажи ему что-нибудь нормальное. Короче, кат-кат. Слушай, это синий, в общем, говно, блядь. Сейчас бы было высоко. Слушай, я называю эту тему коварный шептун харды. Заваливаем. Мини-шмих-мих. Мотор. Здравствуйте. Думаете, я на тему коварной харды. Итак, дорогие телезрители, сейчас у нас приглашенная звезда, товарищ Заяц с района. Заяц, пожалуйста, интервью, подойдите поближе, чтобы все увидели ваше очко зашитое. Расскажите нам, пожалуйста, увлекательную историю, как вам удалось... Кто такой Бастер? Это очередной интересный персонаж из клубной жизни. Клубная жизнь, это понимаете, короче, клубная жизнь. Музыка не очень! Народу, ма! Ма! Тихо ты! Музыка, ну, поменьше про музыку, побольше про очко, умоляю тебя. Очко просто, это и весь клуб есть, на самом деле. Глобальное очко просто. Такое наглухо, короче, очко, ведь вся клубная жизнь — это огромное очко такое. Дорогие телезрители, именно поэтому в данный момент мы сидим в поле, хуй знает где, непонятно что делаем, потому что клуб — это очко. А Маша орёт, как обычно, как она сказала. Спасибо, всего доброго. Парам-парам-пам. Я на мосту упал, бля.